Вот пробую сейчас усовершенствованную финскую свечу. Расколол топориком бревнышко на 4 части, проволочкой связал, снизу вот поджег, использовал рожек, и вот она вроде начинает дымиться. По идее здесь, по задумке, отсюда должно быть пламя. Постепенно она выгорает, и можно сковородочку ставить, можно чайничек ставить. Ну вот посмотрим, что из этого получится.